Взяли говорит, бульдозер, наняли бы, подавиться, взяли прокопали бы. Чтоб пляж на пляжике самим купаться. Голожопом чешу. Я не пойму. Один пляж, блин, отсушили, другой от людей отсушили. Странные такие, чи таки богатые, че такі, блин, охреневшие. Їхав у меня специально, тут супер пляж написано. Ну и с виду вроде там пляжики такие непоганые. Нашел, блин. Мимо пройшов трошки. Супер пляж. Ну да, пляжик нехилый. А, такие вот тут кто-то мотоблочил. И не просто так нехилый. Его искусственно так сделали. На тут, по походу и все. Это уже просто интерес. Ну, интересно. Так подготовил, значит, да? Для людей, для богато людей. И взял и перекопал и въезд. Красавцы. Так, ну я не знаю, конечно, тут глубина є чи нема. Ну, кудись надо. Мы с доброй надії. Був, Була надія. Ну тут окупували конкретно. Кхе, вообще одні колючі проволоки. Хоть собак немає, і то хорошо. Нема нікого даже спитати, чи можна там почистити. почистить дно. Походу, ну, только заплывать надо. А заплывать тут на испусты вся крут. Там, короче, хрен знает куда. Далек. Фигня дело. Совсем фигня дела. Не знаю. Что? Просто именно вот я в расстроенных чувствах, честно. Вот сколько уже пляжей проехал. Вот конкретно такого, чтобы я там хотел хотя бы пивня провести, ни одного. Ни одного. Мелкий разные пляжи. Да, может стрельнуть любые. базару нема. И тут беля мосту, мужики говорят, старые, но нас с виду такие пляжики, ну просто буквально, он, блин, на три человека там больше не влезет в той пляжик. Не знаю, еще и они там на сама наставили, блин, всякой фигни. Походив по берегу, шмурди пособирал, хрен его знает, куда его ехать, где его штопорнуться? Там ниже, в основном, дачники отдыхали. Короче, я вообще в расстроенных чувствах. Честно, в расстроенных. И не знаю, куда ехать. Я просто не знаю, куда ехать. Вода грязнющая просто вообще. Тут, короче, не нашел я чистой воды. Но она грязнее, чем была новая. Гораздо. Так что хрен его знает. Тут, конечно, народу будет на Пасху, блин. Багато. Не знаю, что делать не хочется нырять. Не да хочется переодеваться в костюм даже. И я фихово. Еще и холодно сегодня с утра. А так конкретно, блин, аж чуть ли не до заморозки, наверное, скоро кажут. Да, она и обещала и заморозки. Короче, не знаю, что работать. Не знаю, что работать. Да, хотя я знаю, что работать. Надо переодеваться в костюм на том пляже. И <coughs> пробовать уходить на глубину нырнуть, если есть сигналы, если есть какие-то перспективы, вытягивать хука. Нема, ни хрена ехать дальше. И так вот эти все мелкие пляжи вниз надо, блин, пронырять. Бо був тут и не поныряв, это хуже, чем, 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 чем не знаю что. Короче, вот, вот так и, вот так и ела. Не знаю. Ребята, смысл доброй надежды. Свяжиться земной. Если вам надо почистить речку, Я реально лишнього не возьму. По-любому ви тут вичищаєте сам пляж отлично. Я, я уверен, тут з металлоискателями хтось ходить. Но по дні на глибині, на муляке, я можу вам почистить речку. Може позже. Я нікуди не спішу. Воно там в муляці від мене нікуди не дінеться. Рано или поздно я приїду, коли тут все буде робити. І думаю, договорюсь. Особо. Плюс реклама вам яка-то. Якщо ви Ми з доброй надеждой. а не мы с злой надежды, Вы, вы зли, чи добрый чи Короче, я что-то прикумаренный сегодня. Я не знаю, что делать. Я просто не знаю, что делать. О, тры сидеть хочу и все. Сейчас возьму кофе, попью тепленько. Блин. Блин, еще эти мужики с этими наставили там своих донок. Это просто хана, дуже богато. И один пляж получается как бы такой спорная тема. Ну, я как бы могу их немножечко разочаровать и полисты. Ну, сейчас подымемся Сейчас поддавимся, короче. Ну, с той стороны бегает какая-то девка там, вот, по этим. Обслуживающий, наверное, персонал. Ну, тут крутяк, конечно, базар. Вот тут, тут, наверное, самая крутая база, яку я бачил пока, так сказать, в Полтаве по отдыху. Там, я так понял, для богатеньких. Спа, там всякая херня. Ну, такая фигня. А тут для нищебродики в болоте. Тут кап кап каперсайт в болоте. Так. Э. Оккупировали речку. Оккупировали. Я считаю, вот эти заборы На самой воды, хм, ребята, это перебор уже. Я понимаю, это Украина. Доброго, я кажу, вечера. Аня, я ошибся, колючка есть, все нормально. А это не пляж. Это трошки на зону больше похоже. Ну, меня в этом, на остальных. Можешь заехать. Да, там стоять всякие, блин, приблуды, за какие платить, типа, если будешь в них отдыхать, беседочки. Но речка-то бесплатная у нас в Украине. Доступ до речки повинен быть. у каждого громадина. Ну ладно, тут такие. Я же не щеброд, я на не длинный, я забыл. Трошечки забываюсь. Короче, блин, камеру снимал, потому что, о, думал повесить на машину, бля, хамуха. Дерьмо рублять этот эти. Вот, как бы, как на старое было, на, на X, там такие толстый, такой классный, белый пластик какой-то, его переломать нереально. Блин, вот Нафига вот это говно делать тонкое, чтобы покупали постоянно. Я говорю, клею, это же не первое, раз, два. Но там вообще, ну, короче, говно. Он прикрутил, оказывается, там есть резьба, я не знал. Все yeah, короче, едем назад. Хотя тут, тут под, под мысом тоже есть какой-то пляжик небольшой с палаточкой. Непонятно, кто его там поставил и, и какая там проходимость людей. В принципе, можно начать, как говорят, с него. Может быть, даже тут переодеться. Хотя там, блин, две машины стоять, Не знаю. Сейчас, сейчас вернусь, спрошу, что они там надолго, чи не. Я по-любому знаю, что вы не любите цей трендеж. А мне нравится. так никого і не знайшов з цієї сторони Наверно, з той сторони заїзд і всі там короче чуть не проїхав не трошки. Нас кажись, тарзаночка в ефірі елки палки з виду звісно не дуже виглядить все здесь Но хто кто ж її вишил И там узляков, и кто-то ж з ней плыгал. Кому-то ж тут именно, да? Сейчас, короче, разведочку. Такие пик-пик, как и там. Пик-пик, сигналы е. Значит, хука можно вытягивать. Пик-пик, сигналов нема, или один-два. Ну, все, едем далее. Ныряем. Ну, с наступающими святами, так сказать, на коня. Итоги по шморде. Короче, вот так гивна. Нашел на берегу цепочек. Сейчас с утра Коротше, більше по рибалки. Вроді як є срібна сережка і все. Больше хрена. Особо такого нема. Десь був крістик, але він десь потерявся. Ну, він був алюмінієвий, так що я, я думаю, якщо б був жовтенький, я б його шукав би і переживав би. А так як то не очень та й парюсь, В общем, не знаю, щось почищу, щось відкину. что останется из интересного, что на улице останется цей, по-моему, отцеп называется. Если блесна зачепилась, типа его, что то такое. Возможно, даже какие-то заводские, а может самопальные, я не знаю. В общем, ну остальные, наверное, в хату затягну. Вот. Вот это кофейня. Короче, и себе коп. Если куда надо мне допустили, вернее, я до не дуже рвався, но я стеснительный, в общем, то я думаю, может, что-то путеве бы нашел. Ну, все равно поездочка ця должна была состояться, и она состоялась. Короче, вот вот такая. Короче, вчера устал, тягал всю до хука. везде пляжи дальние, не денег, только чтобы на пляж прям приехать, стать нормально. Берега какие-то крути, В общем, вчера ездил в этот региончик. До мыса Доброй Надеи. Отсюда я начал. Заехал отсюда. Вот тут вот мостик. Два пляжика. Далее. Далее вот тут пляжик. Но я на нем не нырял. Нырял вот тут. Их от тут два. Далее. Вот этот не нырял. Не нырял. В общем, неожиданно вот этом вот региончике дуже глубокая речка. Я охренел. Больше, наверное, 5 метров глубина. Вроде бы так я ну, не думал. Ну, короче, земснаряд, снаряд, походу, и чистый. Вот, потом, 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 стоп демост. мост. Вот тут на мосту два пляжика. Вот обнырял, вот обнырял. И вот тут вот перед мысом. Вот этот пляжик обнырял. Ну и вот тут тут есть здесь тарзанка, короче, не знаю, вот тут, тут в деревьях. Тоже, ну такая именно вроде заюзана, но оказалось просто пацаны сигают там. Никто серьезный там не сигает, короче. В общем, сюда, ну не знаю, может я приехал не с той стороны. Тут ворота закрыты, вокруг колючка, проволока. Людей тут с этой стороны даже погукать некого. Я два раза, один раз приехал, думаю, может рано. Не изъехал, тут понырял. Потом Через час, может, приехал. Тут вроде и машины уже стоят, но все равно все их где-то непонятно. Что не понравилось, короче говоря. Вот тут вот все пляжи, вот эти вот все. Вот супер пляж, да? Ну, во-первых, виден не такой супер, как кажется. В общем, просто мотоблоком кто-то вот так раз это сама Да, интересно. Вот тут дуже глубоко. Я до дна, именно до фарварта. Вот именно по склону идешь, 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 идешь. Дальше воздуха уже не хватает. И уже на плато я не вышел, короче. Тут, блин, больше 6 нанометров глубина. И вот тут, тут все перепахано, все заезды, все перерыто. Сначала я, конечно, рассердился, думал, ну нафига, что за... Я понимаю, что это все сделали дачники. А потом понял, короче, я не знаю, где эта база от этих мотоциклистов, квадроциклистов. То ли на мысль доброй надеи, потому что сама часто сюда мотоциклицы гонялись. Но они гудят как джолы, их постоянно полно, вот тут вообще приезжают на этот пляж и давают тут пыляку поднимать, кружить, газовать, блин. это просто, ну короче, пах-папашуть берег, нафига не понятно. Катаются тут, тут по этой дороге, постоянно пыляку поднимают, и видно из-за этого они эти пляжи перекопали, чтобы туда они не заезжали, потому что там тоже, наверное, начинают выджигеривать. Вот, вот эти вот мотоциклисты, кр кроссовики, без номеров, без нифига. Зачастую пацаны, зачастую какие-то бухи. Ну, я их бачу, що что они неадекватнее. Просто. В общем, тут тоже біля мосту мужичок такой на велике готовый. Готовезный. Думаю, ну, на велике, на велике. Потом приехала дитина за рулем, а сзади жинка на квадроцикле. Вези за той квадроцикл и поехал. Ну, короче, таке, интересное шоу. В общем, вот так обнырял я не знаю, то ли шомуляка, муляка, то ли... Ну, ну знахидки больше рыбацкие. Вообще, бежухи, бежухи практически нема. Ну, в общем, единственное, это надо будет на мыс по-любому, колись гонять. Вот. И тут вот, ну я так понял, я вот тут ныряв. Тут не глибоко, я так считаю. Ну, потому что я вышел так, и камыши-камыши. ну, Метра, может, 2-3. Вот так вот глубина тут была. Думаю, тут здесь примерно такая. ну, пышики заросшая травой сильно. Вот в траве, может что там можно поискать. Пляжи по-любому там выбрать. И так что там не найдешь и фольги. В общем, а в муляке мусор почистить могу. Если ктось. с доброй надеи, то как бы я мог бы и приехать, и там почистить. Я ж не то, что со злым умыслом, только добрые намерения. Короче, вот такая поездочка. Так, что у нас вышло? Вообще? По рыбалке. Вот, вот такие катушечки. Натягал хука здесь, блин, аж, аж сустав повредил на пальце. Хрен шевелится теперь, балы, зараза. Потому что, блин, везде не брал свое корыто. Фигово на течении. Ну, короче, так и. ладно, фигня. Всегда что-то должно добавить. Не ухо, так пальчик. В общем, по рыбалке вот так, по украинской монете. В общем, есть четкий, не четкий браслетик. Ну, камень не, необычный. Не знаю, что за камень. Может, нефрит какой-то. Хотя, скорее всего, бежуха. Потом какая-то алюминиевая монетка. фихова, знает, что она за 500 чего-то. То ли турецкие, то ли какие-то. В общем, сигаретка. Тут сразу нарисовано, что будет с вами. Как покурить. Все. Одноразово. Покурил, <с Cocry> все, вызвали нахрен. В общем, вот такая заколка, зажигалка какая-то, машинка. Дверки открываются. Ну, короче, пока оставил. По-любому все повыкидывай. Ну, в общем, вот так ложка и чуть-чуть бежухи. Ну, и есть срип. Ну, такие назовем это срибло, я бы громко так не называл. Ну, как бы такое. Один граммчик. Камни выколупать, останется один граммчик. Такая сережечка. Я не знаю, что чё, чё там ни хрена я не нашел. Вроде как и сигналов богато. Вроде как и интересно. Вроде как везде такие вот пляжу лазишь, монета есть, иначе никто не ходил. Значит там не рыли. А, а нема такого, щоб то ли вони просто недавно создалися, то ли мало людей там проходимость, вообще людей дуже мало купається. Ну короче, не то. Регіончик это депрессив считаю. І... І вертаться туда я не хочу. Короче говоря. Так что то будем, наверное, по городским, по Коломакам колонкам, кататься. А ну, на доброй надії мы, конечно, надо з'їздить обязательно. Чисто чисто туда. Все, короче, вот такі походеньки, по ходеньке, по капушке. Вот так вот. Замерз вчера. Ой, блин, короче. Сегодня неделя. Сегодня Христос воскрес, я говорю. Вот. И не в воде замерз. На ветру. Ветер, блин, дует. И сразу моментально костюм охлаждается. Это особенность непренного костюма. На ветру он вообще охлаждается очень быстро. И замерзаешь офигенно. В костюме, короче. Блин. А так, как бы ничего. Вода еще... Ну, вода хорошая. Вода тепленькая. Семерочки. Все, всем до зустречи.